Что вас ожидает в ближайшие 3 дня? По справедливости это какое-то решение судебное решение, бюрократическое. Какое-то вот решение, да, вот стук молотка, все, вопрос решен, принято. Так, какое важное событие? Это касается вашего благополучия, это касается ваших денег, работы. То есть, возможно, будет решение. То есть вы получите сообщение о том, что добро, вам дали добро. Да? Это касается вашего дома, это касается вашей работы. Например, что вас приняли на работу. Официально трудоустроили, да? Документация оформлена, приказ издан. Дальше, это касается ваших денег. Например, вот банк открыл вам счет, куда вы можете